Максим Герасимов, и это экспресс-курс пластилиновой анимации на мобильный телефон. Это второе занятие, и сегодня мы узнаем и научимся пользоваться приложением Stop Motion Studio, пользоваться одним из принципов анимации, снимать простой пластилиновый ролик. На первом занятии мы создали вот таких вот два простых персонажа – гусеницу и червячка. И установили на телефон 3 приложения, которые помогут нам создать наш первый простой ролик. Для этого мы берем телефон, открываем приложение, которое мы установили на первом занятии. Открываем приложение Stop Motion Studio. Здесь мы видим сразу первая иконочка с плюсиком – это создать новый проект. Нажимаем на плюсик, и у нас открывается, собственно, уже сам новый проект. Здесь мы делаем предварительные настройки, нажимаем в нижнем левом углу на шестеренку, и у нас всплывает такая нижняя окошечко с шкалой циферками. Эти циферки – это число кадров в секунду, с которой вы будете снимать, то есть частота кадров. По умолчанию стоит сейчас у меня 12, можно поставить где-то 14 кадров в секунду, это будет плавнее. Чем больше количество кадров, тем, естественно, картинка будет плавнее. Если поставить меньше, там 8 или 6 кадров, то картинка будет более рваная, то есть ваш персонаж будет более дерганый. Поэтому я рекомендую поставить хотя бы 14 кадров в секунду, это в принципе будет уже достаточно. Я поставлю перед собой тут персонажа своего, чтобы на нем настраивать. Сейчас мы будем, давайте двоих поставим, чтобы мы их видели. Оставляем 14 кадров в секунду, и в этих настройках в принципе пока хватит. Будем завершать здесь, нажимаем «Готово». И теперь нам надо зайти в саму камеру. Для этого в правом верхнем углу нажимаем на иконку фотоаппарата. Заходим в проект. Какие здесь нужно совершить манипуляции, чтобы настроить предварительно наш проект для работы. Первое. Нажимаем на ползунки. Это в правом нижнем углу. Здесь у нас открывается еще панель настроек. Нажимаем на буковку М. И выбираем режим P. Это у нас будет блокировка экспозиции. То есть, если у нас освещение будет меняться, то картинка не будет автоматически, фотоаппарат не будет, точнее камера на телефоне не будет автоматически подстраиваться. Она будет ту экспозицию, которую вы выбрали, она будет постоянной. Поэтому я рекомендую заблокировать. Но опять же, все эти настройки лучше всегда проходить самому и экспериментировать, чтобы видеть, как оно действительно на практике происходит. Я ставлю режим P. Дальше, какие настройки мы еще здесь совершим? Это баланс белого. Переходим в иконку следующую. Это с буковками A и W. Баланс белого. Здесь мы интуитивно уже можем понять в этом приложении, что обозначает из режимов, так как здесь есть иконки с изображением. Это у нас лампочка, дневная лампочка, цветочек, солнышко, тучка и так далее. Естественно, уже по картинкам можно понять, какое освещение нужно нам выбрать. У меня здесь преобладает больше дневная лампа, я выбираю этот режим, то есть это он автоматически уже настройки подготовлены под это освещение. Также есть режимы и солнышко, это естественно, если в солнечную погоду вы при солнце снимаете, либо тучка, если в пасмурную погоду, то есть при естественном освещении. Так как у меня конкретно здесь это искусственное освещение, я выбираю подходящее для этого освещения режим. То есть выбираю баланс белого, дневное освещение искусственное. Следующая настройка, которую мы можем тоже совершить, это компенсация экспозиции. В принципе, у меня хватает экспозиции, мне не нужно ее поднимать. Если у вас, допустим, не хватает вашего домашнего освещения,
искусственного, то вы можете приподнять экспозицию путем тоже, то есть на шкале, ползунком, то есть получается добавляете либо плюс, если вам не хватает освещения, вы добавляете, у вас картинка становится светлее. И то же самое можно сделать в обратную, если у вас много освещения света и вы его не можете самостоятельно регулировать, то есть чтобы у вас не было пересвета, вы можете в минус уходить, то есть экспозиции, и ее, то есть уменьшать освещение, и оно будет более темненькое, то есть будет приближенное к тому, чего вы хотите достичь результата. Если у вас освещения хватает, то можете оставлять на нолике. Я оставлю в принципе на нолике. Следующая вкладка в этих настройках, которую в принципе я тоже пока трогать не буду, но расскажу, для чего это нужно. Следующая вкладка — это вкладка для кадрирования, либо кропа кадра. В том плане, что где это можно применить. Допустим, если вы установили камеру так, что то, что за фоном, допустим, попадает лишнее в кадр, и вы уже не можете совершить, то есть движение самой камеры, и вам надо как-то это убрать, то вы можете использовать, вот, собственно, кадрированием, чуть-чуть кадрик подкадрировать и убрать лишнее, то есть из кадра. Но, опять же, лучше часто этим не пользоваться и только действительно там, где это нужно делать. Почему? Потому что кадрируя, вы уменьшаете качество картинки, и если вы слишком кадрируете в 2 раза, то потеряете качество в 2 раза. Поэтому я рекомендую максимум это увеличивать там до 1,5 раза, то есть буквально на процентов 10-15, больше лучше не рекомендую увеличивать. Я сейчас не буду это увеличивать, опять же, потому что это тестово я настраиваю сейчас. Все, в принципе, основные настройки мы совершили, нажимаем «Готово». И что мы должны еще здесь знать и видеть? Это у нас есть слева, если увидите, ползуночек вверх и вниз. То есть что это дает? Сейчас мы поймем. Это нам дает предыдущий кадр. То есть мы можем вот, собственно, ползунком регулировать и видеть отснятый предыдущий кадр. Но для того, чтобы мы увидели его, нам надо его снять. Давайте это и сделаем. Давайте фокус наведем на наших персонажей. Фокус наводится просто нажатием на экран, на объект, который вы хотите, чтобы был в фокусе. Делаем первый снимок. Первый снимок мы делаем, нажимая на красную кнопочку. Есть первый снимок у нас сделан. Чтобы понять, что произошла съемка, мы передвигаем нашего персонажа и ползунком, который слева, можем регулировать прозрачность предыдущего кадра. И вот видите, я его чуть-чуть сдвинул, и мы видим и предыдущий кадр, и последующий. Ставим где-то приблизительно по центру, чтобы видеть и предыдущий кадр, и тот, который сейчас мы будем снимать, то есть живую камеру, чтобы регулировать плавность движения наших персонажей, либо объектов, которые будут двигаться у нас в кадре. Давайте подвинем так, чтобы было понятно. Вот, собственно, я подвинул. И давайте для теста сделаем еще один снимок. Нажимаем на красную кнопочку и сделали второй снимок. Для того, чтобы следующий кадр сделать, нам надо передвинуть объект, еще либо видоизменить от предыдущего кадра. И у нас снят следующий кадр. Все, отлично. Мы теперь знаем, как снимать кадры в программе Stop Motion Studio. Теперь давайте посмотрим, что мы отсняли. Для этого нажимаем на стрелочку назад в правом верхнем углу, и мы видим такой таймлайн. Таймлайн — это, собственно, набор кадров, отснятых в этой программе. Если мы можем, опять же, вот двигая, перемещая, то есть через кадры, по кадрам, и мы видим, что мы уже отсняли. Для того, чтобы воспроизвести то, что мы отсняли, нажимаем на проигрыватель, то есть треугольничек play, и у нас оно проигрывается. То есть, так как мы отсняли всего 3 кадра, у нас движение довольно-таки короткое, но мы видим уже, что оно двигается. И, в принципе, на этом пока давайте остановимся. Мы теперь знаем, как пользоваться программой Stop Motion Studio. А теперь перейдем к самой съемке. Но для того, чтобы нам начать снимать, нам надо подготовить наше рабочее пространство.
Съемочное пространство готово. Для этого я использовал ватман, коробку для того, чтобы и подставить, и фон можно было из ватмана загнуть, чтобы когда я поставлю свою камеру, у меня было все белое, то есть и, скажем так, пол, ну, то есть низ и стеночка, то есть у меня будет, получается, все в одном фоне. Что еще понадобится? Нам понадобится еще настольная лампа, которую я на первом уроке уже показывал и рассказывал о ней. Я использую вот такую с гибким, получается, держателем и прищепкой. То есть то, что тоже удобно. Плюс она еще, удобство ее в том, что она на батарейке, и я, в принципе, не зависим от кабеля, либо шнура. Я ее, в принципе, креплю вот тут рядышком, прям возле фона, так, чтобы она была плюс-минус по центру всей нашей конструкции, вот этого фона, где будут примерно мои персонажи и объекты. Ее можно включить, чтобы проверить. Но начнем мы сперва с того, чтобы понять, как наши персонажи двигаются. Нам надо понять принцип анимации. И первый принцип анимации, который мы сегодня разберем, это сжатие и разжатие. Но для того, чтобы нам понять, как это происходит, нам нужно посмотреть видео. Давайте посмотрим видео, как наш червячок ползет в природе, в жизни. Посмотрите, как он вытягивается и сжимается. Посмотрите, с какой скоростью он двигается. Как быстро он двигается. Теперь нам надо это все повторить только с пластилином. Для этого берем нашего персонажа. Это наш червячок. И ставим на съемочную площадку под свет. Вот она, наша съемочная площадка. Мы ставим нашего червячка. Вот такой вот у нас он красивый, под светом. И включаем камеру, чтобы сразу видеть, как он будет смотреться в кадре. Перед тем, как начать съемки каждой сцены, вначале настройте освещение и всю локацию. Только после этого приходите к настройкам и блокировкам настроек. Давайте еще раз произведем настройки. Нам нужно, получается, первое, то есть создать новый проект. Мы видим сразу наш объект. Здесь мы, получается, выбираем 14 кадров в секунду. Нас это устраивает. Переходим в режим съемки. И здесь, получается, выбираем режим P. Баланс белого у нас дневное освещение. Также можно поставить еще решетку. Это удобно очень для, собственно, композиции кадра. То есть как выставлять композицию кадра. Это тоже удобно, поэтому рекомендую тоже включать решетку. После того, как мы произвели все настройки, нам нужно теперь проэкспериментировать с нашим червячком и попробовать, давайте попробуем его проанимировать. То есть для этого нам нужно сделать такие просчеты. То есть у нас есть 1 секунда, и в эту секунду у нас 14 кадров. То количество, которое мы установили в приложении. Теперь нужно, исходя из того видео, которое мы посмотрели вживую, как двигается червячок, нам нужно сделать то же самое с пластилином. То есть сделать движения из пластилина такие же, как у настоящего червячка. У него движение — это разжимание и сжимание. Давайте попробуем. Для этого просто вначале руками без съемки. Попробуйте его вначале сжать. Вот так вот. Мы его сжимаем, нашего червячка. Постарайтесь сразу делать такие движения, чтобы они были разбиты на маленькие движения, то есть покадровые. То есть не сразу пытайтесь его видоизменить
червячка, а чтобы это было разбито на вот эти 14 кадров. То есть, по сути, он у нас за 14 кадров за 1 секунду должен сжаться. То есть, вы должны сразу просчитать, что у вас червячок будет 14 раз по чуть-чуть вот так сжиматься, по чуть-чуть сжиматься, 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 для того, чтобы получился вот такого сжатого червячка. И после этого вам нужно будет сделать его разжимание. То есть давайте сейчас тоже потренируйтесь, сразу попробуйте, как он будет разжиматься, потому что пластилин он хорошо мнется, но вы должны сразу понимать, что вам не просто надо его разжать, а сделать это покадрово. То есть каждое разжатие должно быть по чуть-чуть, то есть вы сразу привыкаете к пластилину. Это мы пока не снимаем, мы просто тренируемся. Есть. Сделали, разжали, мы вернули его в исходное его положение, которого, когда мы его создавали в такое же положение, то есть это его исходное положение. Есть, сделаем. Теперь, собственно, давайте приступим к самой съемке и проанимируем нашего червячка. Теперь переходим к созданию самого ролика. Мы подготовили уже съемочную площадку, у нас есть свет, у нас есть фон, у нас есть персонаж и у нас есть телефон с камерой и штативом. Этого достаточно, чтобы сделать первый ролик. Я уже включил программу Stop Motion Studio, сделал все настройки и установил уже своего персонажа, это нашего червячка, по центру кадра. То есть центр кадра можно определить путем включения сеточки. Я включил сетку, и я вижу, где у меня центр кадра. Теперь, чтобы нам его проанимировать, нашего червячка, нашего персонажа, нам нужно понять его движение, как он будет перемещаться в кадре. Камера у нас будет статичная, а наш червячок будет двигаться. Ну, давайте сделаем его, он у нас будет с этого угла кадра, с верхнего правого угла, двигаться в нижний левый угол. То есть вот так он переместится, просто проползет. Либо можем сделать даже так, движение, он отсюда у нас заходит, с правого верхнего угла, по центру останавливается и может там как-то пошевелиться. Давайте попробуем это сделать. Для этого мы перемещаем нашего червячка, нашего персонажа в точку, где он у нас появится, то есть стараемся так, чтобы он у нас из кадра исчез. Давайте вначале его убираем, делаем вначале первый снимок. Раз. Можем сделать, давайте сделаем не один, а 2, 3, можно даже до 5 снимков. Это у нас начало будет ролика, и естественно, чтобы не сразу врывалось, а чтобы для зрителя была какая-то легкая пауза в начале. Делаем 3, 4, 5. Я сделал 5 снимков. Теперь ставим нашего персонажа, где он у нас будет появляться. Вот тут вот смотрим на экранчик. Вот тут с краешку. Есть он у нас вот появляется. Ставим его и делаем первый кадр уже с персонажем. Есть, сделали. Теперь ползунком мы смотрим, как он на прозрачности появляется и движение. Пока не появилось его все туловище, мы можем его помогать рукой, как делаю это я, перемещая. Чуть-чуть. Оп. Второй кадр. Переместили. Третий кадр. Переместили чуть-чуть. Четвертый кадр. Переместили чуть-чуть. Пятый кадр. Переместили чуть-чуть. Шестой кадр. Переместили чуть-чуть и уже зафиксировали, так как уже если появляется ваша рука в кадре, значит, естественно, уже надо его фиксировать и убирать руку. Я зафиксировал, его подвинул и делаю еще один кадр. Так, дальше теперь мы его просто перемещаем. Но таким образом, чтобы уже его не перемещать, как до этого мы делали, а нам надо уже применить принцип анимации. Это сжатие и разжатие. То есть сейчас он должен у нас, получается, так как он у нас уже вползал, то есть растягиваться. Давайте теперь его покадрово будем растягивать по той траектории, как он у нас будет двигаться к центру кадра. Поехали. Заднюю часть чуть-чуть фиксируем, а переднюю начинаем по чуть-чуть растягивать. Старайтесь сильно много не растянуть, чтобы у вас был запас еще на там, хотя бы кадров 5-10. Да? Делаем кадр и еще чуть-чуть растягиваем. Раз, два, три.
Оп, растянули. И делаем кадр. Растягиваем еще немножко. И чуть-чуть можно даже его подпереместить. Итак, продолжаем до тех пор, пока мы нашего персонажа не вытянем до того момента, когда ему уже надо будет стягиваться. Но у меня есть еще запас как минимум на пару кадров. Раз. Два. Три. Старайтесь следить за тем, чтобы ваш персонаж двигался по ровной траектории, чтобы он не отклонялся от вашей траектории, иначе тогда, когда будете воспроизводить, он у вас будет дергаться. Поэтому следите за этим. Я перемещаю еще его на чуть-чуть и слежу по прозрачности, я вижу, как он у меня двигается, в какую траекторию. Он у меня уже вытянутый. И, наверное, я начну его уже стягивать. Теперь у меня будет сжимание. До этого мы делали разжимание, теперь сжимание. И теперь по чуть-чуть его начинаем сжимать. То есть по принципу теперь голова остается фиксированной, а хвостик подтягивается. И таким образом мы его теперь сжимаем. И поехали. По чуть-чуть, буквально по кадру. По чуть-чуть мы его сжимаем, и при этом он у нас перемещается. Сжимаем его еще сильнее. Эта работа, конечно, кропотливая. Вообще стоп-моушен анимация — это, скажем так, процесс трудоемкий, и усидчивость здесь нужна. Поэтому сразу приготовьтесь, что вам надо будет уделить этому, как скажем так, определенное время. Так, есть, сжимается он у нас. Давайте еще его прям уже сильнее сжимаем, так, чтобы хвостик уже ближе был к голове. Есть. Вот, раз. Так, сейчас что у меня тут? Вот так вот. О, отлично, супер. Я уже вижу, как он у меня подтянулся, наш червячок. Так, вот сейчас еще делаем 2 кадрика и будем его уже разжимать. Теперь фиксируем хвост. Он у нас сжался. Теперь, чтобы наш червячок переместился, нам надо зафиксировать хвост и вытягивать именно голову. То есть туловище по голове будет вытягиваться. Давайте по чуть-чуть его начнем разжимать. Начну я с головы, то есть хвост у нас зафиксирован. Разжал, снимаем. Первый кадр. Опять чуть-чуть разжимаем. Опять же, повторюсь, не спешите с этим. Делайте последовательные движения, то есть по чуть-чуть нажимайте, чтобы все-таки у вас были более плавные движения. Потому что чем плавнее вы делаете, тем персонаж ваш будет плавнее перемещаться в кадре. Так, делаем кадр. Еще чуть-чуть разжимаем. Есть. Следующий кадр. То есть нам надо сделать хотя бы 14 кадров на разжатие. То есть сжатие и разжатие у нас по секунде будет. То есть это 14 кадров мы установили с вами. Также следите за тем, чтобы телефон, который вы установили на штатив, если у вас есть штатив, либо те приспособления, которые без штатива, если вы на что-то его облокотили и так далее, чтобы телефон не двигался, потому что если вы сдвинете телефон, то у вас, соответственно, сдвинется кадр. Но, опять же, если у вас это произошло, вы всегда можете выстроить обратно кадр за счет того, что вы видите предыдущий кадр свой и знаете, как он размещен. И таким образом вы можете подстроить. Понятно, что чуть-чуть все равно будет смещение, но оно уже будет не такое заметное, если у вас камера сместилась, вы этого не заметили и продолжили съемку. К сожалению, тогда будет слишком рвано, и это уже не совсем красиво. Поэтому следите за тем, чтобы камера у вас всегда стояла зафиксирована, и объект перемещался более плавно. Мы продолжаем, и у нас дальше происходит еще растягивание. Мы растягиваем нашего червячка, он у нас еще не достиг
центра кадра, поэтому у нас еще шагает. Сделали съемочку. Так, хвост у нас зафиксированный у нашего червячка. У нас, получается, перемещается голова, а туловище растягивается. Делаем кадр. Он у нас разжался, теперь давайте его будем сжимать. То есть он у нас разжался, теперь сжимается. Для этого опять же фиксируем голову и начинаем потихонечку его сжимать, то есть подтягивая хвост к центру его, скажем так, туловища. Делаем сжатие. Опять же помним про то, что делаем это по чуть-чуть, чтобы у нас в кадре было по чуть-чуть его сжатие. Также следите за тем, чтобы никакие объекты лишние случайным образом не попадали в кадр. В том плане, что иногда бывает, там что-то положили, там вроде и убрали, но оно где-то на углу кадра осталось, сфотографировали, ну а потом только заметили уже при воспроизведении. Поэтому следите за этим. Также следите за тем, чтобы ваши руки тоже не находились во время съемки в кадре. То есть убирайте их, только потом, когда все убрали, делайте съемку. Хорошо. Дальше продолжаем сжимать нашего червячка. Так, подтягиваем ему хвостик. Вот так вот он у нас первый шаг делает. Раз. Точнее, он первый уже сделал, это уже у нас второй шаг. Его такое сжатие, разжатие. Как человек перемещает ноги, так червячок у нас сжимает и разжимает туловище, и таким образом перемещается. Так, есть, подтягиваем, делаем следующий кадр. Мы видим уже, как у нас хвостик становится как бы меньше, так и туловище становится толще. Таким образом он у нас сжимается. Так, есть, следующий кадр. Готов. Снимаем. И следующий кадр. Смотрим также на прозрачность предыдущего кадра, чтобы у нас он сильно не отличался в том плане, что там куда-то влево либо вправо голова случайно отклонилась, либо голова слишком вперед передвинулась и так далее. Следите за этим тоже, благодаря вот, собственно, этому ползунку, который может делать прозрачность кадра. Ну, я его опять же по центру держу, чтобы видеть и предыдущий, и действующий кадр. Хорошо, снимаем. И еще сжимаем. То есть я, к сожалению, что перестал считать, сколько кадров я уже отснял на сжатие. Ну, где-то уже, по-моему, около 6-8 кадров. То есть давайте еще сделаем. Вот, сжимаем, фотографируем. И еще сделаем, ну, давайте 3-4 кадра на сжатие сделаем. Раз, вот так вот. Есть 2, еще чуть-чуть сжимаем. И он у нас уже, смотрите, червячок наш уже дополз почти до центра кадра. То, что мы и планировали. Давайте его, и вот последний кадр уже хватит, наверное. Вот так вот подожмем. Так, хвостик что-то у нас сильно куда-то ушел. Давайте его вернем, видите? Здесь, да. Все, есть, отлично, делаем этот кадр. И теперь у нас идет разжимание. Давайте, он у нас, в принципе, достиг уже своей точки, куда он должен был доползти. Сделаем разжимание уже, по сути, где-то в этой точке. Он будет у нас по чуть-чуть вот так вот как бы вокруг этой точки разжиматься. То есть он пришел к своей точке и разжимаем его. Так, раз, вот так вот я вот с головы уже начинаю и чуть-чуть приподнимаю голову, то есть как бы отыгрывая его и эмоции какие-то, то есть вот какой-то с действием. Он пришел и вот так вот он приподнимается к камере, то есть так, по чуть-чуть. Делаем следующий кадр. Также следите за тем, чтобы ваш объект был в фокусе. То есть фокус проверяйте очень просто. Это там, где объект, то есть сам объект, который вы хотите, чтобы был в фокусе, пальчиком на экран нажимаете. И он сфокусировался на этот объект. Проверяйте тоже это, потому что у вас объект двигается через весь кадр, и естественно, что и фокус меняется. Поэтому следите за этим, чтобы у вас тоже было все в фокусе. Продолжаем. У нас наш червячок растягивается. Немножко вот тут не будем его поднимать здесь. Но вот так вот уже у нас он вытягивается. Угу. Есть, делаем
Так, давайте чуть-чуть голова у него, чтобы не двигалась, чтобы не было дергания. Поправляем. И снимаем. Так, немножко я его, видите, уже заворачиваю, чтобы движение... Опять же, следите за траекторией движения. То есть вы сразу изначально создавайте в голове, то есть мысленно, то есть представляете его движение, как он будет двигаться, если он будет изгибаться, где он будет изгибаться, по какой траектории он будет изгибаться. И самое главное, это понимание времени. То есть за какой промежуток времени он там согнется, либо разожмется, сожмется. Продолжаем его растягивать, потому что у нас еще здесь возле хвостика он еще такой толстенький, то есть, соответственно, у нас есть куда ему еще расти, двигаться, куда вытягиваться. Так, есть. Раз, кадр, двигается. И видите, когда у нас уже появляются такие изогнутые разные части его тела, то есть червячка нашего, нам надо уже следить за тем, чтобы он сильно не сместился от предыдущего кадра, то есть, соответственно, следите за тем, чтобы его обратно выставлять. Так, и видите, он у меня немножко приблизился к камере, соответственно, здесь, возможно, и поменялся немножко фокус. Поэтому давайте перед тем, как сделаем кадр, и настроим фокус. Оп, да, делаем кадр. Можно его чуть-чуть приподнять, и таким образом он у нас как бы камере чуть-чуть так тянется, да? Да, давайте руку, главное, руку свою убрать перед тем, как снимать. Так, давайте его еще чуть-чуть приподнимем. Мы уже практически завершили наш ролик первый создавать. И будем его смотреть, что у нас получилось. Мне самому уже интересно посмотреть, как проанимировался наш такой персонаж. Причем вы видите, что в целом мы потратили не так уж и много времени для создания. Но при этом нам надо кропотливо подходить к каждому кадру, чтобы по чуть-чуть перелепливать, чтобы себе в голове изначально держать скорость движения нашего персонажа. Так, есть. Все, делаем последний кадр. Вот так вот он у нас заглядывает в камеру, чуть приподнялся к ней. Все, отлично. Мы сделали финальный кадр, сняли нашего ролика. Теперь давайте посмотрим, что у нас получилось. Для этого мы возвращаемся, нажав стрелочку назад в правом верхнем углу и перематываем на начало и воспроизводим. Вот он двигается, сжался, разжался, подполз и подвигался. Сжался, разжался, подполз и поднялся. Наш первый ролик снят. Теперь нам нужно его экспортировать. Для этого мы что делаем? Так, я, в принципе, уберу уже настольную лампу и приступим уже к экспортированию нашего первого фильма. Для этого мы выходим из нашего проекта, то есть нажав в левом верхнем углу на стрелочку и попадаем в... у нас открывается окно с нашими проектами, те, которые мы уже созданы. У нас был первый фильм, там, где мы только настраивали камеру, и вот второй фильм, собственно, с нашим червячком, который полз. Что нам нужно сделать? Первое, мы нажимаем, получается, «Выберите», и здесь выбираем тот фильм, который мы хотим экспортировать. Нажимаем на этот файлик, у нас появляется галочка. Выбираем файлик, который мы будем экспортировать. Нажимаем на верхней панельке вторую иконочку. И здесь выбираем «Экспортировать фильм». Нажимаем. В всплывающем окне экспорта выбираем, куда сохранить. Точнее, выбираем просто «Сохранить». Нажимаем. Он у нас вначале рендерит наш фильм, то есть он его в один сжимает. И здесь, после того, когда сжал его все кадрики, он предлагает нам директорию, куда его сохранить. Имя файла и куда сохранить. И пронумеруем. У нас будет червяк 1. Есть. Готово. И нам нужно есть. Он его сохранил. По идее, он по
умолчанию сохраняет в галерею, и вы сможете открыть этот файлик. Отлично, все. У нас есть готовый файлик. Вы его можете открыть и проверить. Для того, чтобы проверить файлик, вам нужно зайти в вашу галерею и найти, куда вы его экспортировали. Теперь вам нужно загрузить видеоролик на Google Диск и прислать ссылку мне. Сделать это можно, вставив ссылку в окошко под этим видео и нажать на кнопочку «Урок номер 2 выполнен». На этом второй урок завершен. Выполняйте домашнее задание, и я вас жду на третьем уроке. В следующем уроке мы научимся пользоваться еще одним принципом анимации. Снимем еще один пластилиновый ролик. Если тебе нравится придумывать и лепить персонажей из пластилина, то у тебя есть отличная возможность пройти полный курс пластилиновой анимации на мобильный телефон. Благодаря этому курсу ты выполнишь все этапы создания фильма, научишься писать сценарий, рисовать раскадровку, делать декорации и много всего интересного, чтобы создать свой полноценный анимационный фильм. А для тех, кто прошел экспресс-курс пластилиновой анимации, я подготовил выгодное предложение, которое действует целый месяц по промокоду. Промокод я отправлю тебе на почту или сообщением. Успей забронировать место и получить уникальный доступ к волшебному миру пластилиновой анимации.